администрация города во главе с мэром стараются это экологическое пространство для нас с вами, как жителей города, улучшить. И мы с вами принимаем в этом активное участие. Делали для птичек именно дома. В современном мире вопросы экологии становятся всегда актуальными. Поэтому именно сейчас самое время не только задуматься о вопросах экологии, но и принять реальные меры по ее сохранению. Мы благодарим всех, кто отнесся с душой, показал свой талант и умение по своих подделках. Сегодня очень приятно было увидеть так много интересных скворечников, кормушек для птиц. Очень здорово, что вы уже со школы заботитесь об экологии. Дерзайте, продолжайте в том же духе.